Всем доброго и хорошего вечера. Это радио Рекорд Чебоксары. На 101,5 FM настроены ваши радиоприемники. И сегодня здесь, в рамках нашего эфира, у нас невероятно приятный, почетный, важный и, самое главное, друзья мои, очень значимый гость. Сегодня у нас в эфире глава Чувашской Республики Николаев Олег Алексеевич. Здравствуйте, Олег Алексеевич. Доброго вам вечера. Да, добрый вечер. Добрый вечер. Да, сегодня, друзья мои, здесь у нас в эфире в неожиданном формате, можно даже сказать, впервые все это будет происходить именно так, что мы находимся в студии радиостанции «Рекорд», но одновременно с этим нас можно наблюдать и в эфире национального телевидения, на интернет-площадках и, опять-таки, благодаря всевозможным социальным сетям. Поэтому подключайтесь, задавайте вопросы. 120 минут, 2 часа без перерыва. Сегодня мы посвятим тем вопросам, которые волнуют жителей нашей республики, жителей нашей страны, жителей нашего города, и все это на 101,5 FM. Итак, Олег Алексеевич, напомню, что мы принимали огромное количество вопросов, приходило к нам, заполняли люди форму, присылали в мессенджеры, опять-таки, вопросы, мы собирали их, и хочется отметить, что целевая аудитория нашей радиостанции — это молодые активные люди в возрасте от 25, от 20 даже до 45 лет. Именно поэтому вопросы были сформированы, наверное, таким образом, что они волнуют именно молодое поколение. И так как радиостанция у нас музыкальная, прежде всего мы бы хотели поговорить с вами о музыке, о том, что вам нравится, что привило ваш музыкальный вкус в детстве и что вы слушаете? На самом деле у меня прям такого явного предпочтения к музыке нет. Я люблю вообще все жанры и все типы музыки, кроме, может быть, самого тяжелого рока. Все остальное для меня приемлемо, и в зависимости от настроения, от, может быть, времяпрепровождения или стиля времяпровождения, по настроению могу слушать абсолютно разную музыку, начиная от классики, заканчивая роком таким, допустим, то же самое группа «Кино». У нас все его любят, и супруга, и дети знают многие песни, и, естественно, мы с удовольствием поем. Несомненно, народные песни тоже для меня очень, скажем так, приятные, и с удовольствием слушаю чувашскую музыку, причем, опять же, разную музыку, и народную, и современную. Здесь, может быть, это как раз связано с тем, что я чуваш по национальности, и в целом чувашский язык, может быть, в разных формах восприятия тоже для меня оно достаточно приятно, как-то, так скажем так, запускает некие внутренние чувства и эмоции. А какое музыкальное произведение приходит к вам на ум, когда вы вспоминаете детство? Ну вот у меня, например, я явно моложе, почему-то это что-то из 90-х, из 80-х, то, что слушали родители. А что первое на ум приходит к вам? Скорее всего, у меня не из детства, все-таки очень, скажем, ровно относясь и принимая различную музыку, естественно, я, наверное, может быть, как человек определенного, такой, какой есть, исходя из этого, люблю, может быть, входить в смысл музыки. И у меня, естественно, когда у меня говорят, меня спрашивают, какая песня нравится, музыка, эта песня «Есть только миг в этом мире бушующем», здесь есть и смысл, и мелодия, и много другое, которое мне очень гармонично. То есть для вас музыка все-таки должна быть наполнена неким смыслом. Совершенно верно. Это приятно слышать, потому что, опять-таки, мы ратуем за подобную музыку. А есть у вас какие-то музыкальные любимчики, сразу с наскока, которых вы можете вспомнить? То есть, приходите вы домой, и сразу тянется рука у вас включить какой-то музыкальный трек. В разное время, опять же, разные исполнители. Было время, когда Юрий Шатунов нравился, «Кино», опять же, Виктор Цой, «Мираж», и есть и иностранные исполнители, такие как Стинг, Modern Talking. И, опять же, это, как уже выше сказал, Boney M. В разные этапы жизни, естественно, эти исполнители появлялись и являлись, может быть, наиболее предпочитаемыми исполнителями для того или иного этапа жизни.
Здорово, спасибо большое, Олег Алексеевич. Я напомню нашим радиослушателям, что мы ждем ваших вопросов. Вы можете звонить к нам смело на телефон эфирной студии 27 101,5. Именно так он и звучит. Можете задавать свои вопросы в чате у нас в группе, опять-таки, в официальной. Поэтому ждем с нетерпением ваших вопросов. Задавайте, мы будем обрабатывать и, опять-таки, озвучивать сегодня нашему дорогому гостю. Прервемся для радиоэфира на несколько музыкальных произведений, а для телеэфира останемся и продолжим наше общение. Так, Олег Алексеевич, а мы с вами продолжаем беседу. И опять-таки хотелось бы узнать чуть дальше о музыке. Давайте пока с этого продолжим тоже нашу беседу. А что слушает, вернее, даже не так, какое последнее музыкальное событие вы успели посетить у нас в республике или у нас в городе? Самое последнее, это вот сейчас идет в Чебоксарах очередной балетный фестиваль, 26-й балетный фестиваль. Ну и вот я был на открытии, очень замечательное произведение. Ну и буквально, в воскресенье это постановка «Жизель». Ну и, несомненно, это уже классика. Вот был, естественно, с семьей, посетили это замечательное произведение. Вот. Здорово. Всей семьей, то есть вместе с супругой, с детьми? Вместе с супругой, с детьми, да. Совершенно. А что слушают ваши дети, если не секрет, если вы знаете? Они, ввиду того, что у нас утро начинается, можно сказать, с музыки и является неким сигналом для пробуждения, как горн для пионеров, поэтому, естественно, звучит музыка вот из серии тех исполнителей, которые я говорил. Это и классика бывает порою, это и кино, это и, из попа, из рока, но при этом дети, конечно же, слушают иную музыку, как это сейчас принято в своих наушниках. И это, как правило, не только зарубежная музыка, это мне очень нравится, но она, как правило, более динамичная. Я, к сожалению, некоторых исполнителей уже даже и не знаю, потому что, честно говоря, не отслеживаю уже музыкальные новинки. Но при этом, как уже сказал, вот есть некие, наверное, традиции в семье, когда вот для всех звучит вот такая уже знакомая, может быть, даже классическая музыка и известные исполнители из 90-х, начала 2000-х годов. А если говорить о классике, вот, Олег Алексеевич, тоже заинтересовали вы меня. Есть ли какие-то у вас из композиторов любимчики? Может быть, скорее всего, Бетховен, но при этом и Чайковский, и другие исполнители тоже очень хорошо ложатся, скажем так, и на слух, и на душу. Весной почему-то, вот лично мне, поделюсь, хочется слушать Вивальди. Я не знаю почему, но вот... Вивальди, совершенно верно. Но при этом, конечно, такое, может быть, там промежуточное, очень часто включаем инструментальную музыку, например, Яни и вот аналогичных исполнителей. Это тоже очень здорово синхронизируется и с душевным состоянием, и вот эта смесь классической музыки, неких современных, скажем, аранжировок, и подачи этой музыки, конечно же, очень здорово и освежает, но, с другой стороны, лежит вот на неких традициях. А из современных исполнителей кто-то импонирует, кому-то импонируете, кто-то нравится вам? Вы знаете, конечно, может быть, это больше все-таки те, кто исполняет народные вот такие мелодии, но при этом с удовольствием слушаю вот такую известную передачу «Голос», где как раз современные исполнители, в том числе новые лица, которые обладают голосом, и, соответственно, это в прямом эфире, в живом звуке, вот, скажем так, подают эти произведения. Это, конечно же, увлекательно и очень приятно, я бы так сказал, быть наблюдателем вот таких процессов. И когда буквально за несколько месяцев виден рост исполнителя, и потом уже, ведь, скажем так, лауреаты первых этапов «Голоса» уже сегодня являются известными исполнителями. Уже звезды, да, уже кто-то из них звезды. Итак, продолжим в формате радиоэфира. Напомню, что сегодня нас можно услышать на 101,5 FM, нас можно услышать и увидеть буквально на всех площадках нашей республики, поэтому присоединяйтесь. 27 101,5. Сегодня мы здесь в эфире.
Продолжается наша прямая линия, наш прямой эфир вместе с главой республики Николаевым Олегом Алексеевичем. И сейчас мы с вами перейдем уже к чуть более глобальным, наверное, вопросам, которые волнуют жителей нашей республики, темы, затрагивающие экономические, социальные и иные сферы жизни, опять-таки, нашего региона. И начнем с экономики. Сразу же хочется сказать, что основным вопросом, которым задаются жители нашего региона, является обеспокоенность ростом цен. Некоторые ведомства уже озвучили прогноз по инфляции в районе 17%, где-то 18% даже звучит. Весьма пессимистичные СМИ дают отметку и в 22%. Чего ждать жителям региона в дальнейшем, хотим спросить мы у вас. Ну, на самом деле такие риски есть, и вероятностное развитие событий вот в таком ключе где-то в коридоре от 15 до 20% есть. Но при этом и правительство Российской Федерации, и мы на уровне региона делаем все, чтобы, ну, в первую очередь сбить эти темпы, такие высокие темпы инфляции, а во-вторых, сделать так, чтобы все-таки инфляция максимально уменьшила свои возможные параметры и итоговые значения в конце года. И в целом, если мы проанализируем вот эти 1,5 месяца, которые мы с вами проживаем в ситуации вот такого напряженного, может быть, ожидания, да, или испытания, ровно это и происходит. Если мы с вами первоначально видели такой очень быстрый, мощный всплеск цен, который был в первую очередь вызван на неких ожиданиях наихудшего, потому что была полная неопределенность. Во-вторых, из-за нарушения логистических цепочек и резкого повышения ажиотажного спроса на отдельные виды товаров, естественно, это подогревало инфляционные ожидания, и вот на отдельные товары просто возникали разрывы в логистических цепочках. И, естественно, мы наблюдали за тем, что этих товаров не было на полках, но, в частности, много говорили про сахар. И, естественно, вот в этих условиях цены резко взлетели первоначально. Но сейчас мы видим, что постепенно цены снижаются. Может быть, не так быстро, как хотелось бы, но в целом снижается. На тот же злополучный сахар, если мы в пике видели на полках магазинов цену 88 рублей, вот я буквально вчера как раз был в магазине, специально прошел мимо полок с сахаром, зафиксировал для себя цену 81-82 рубля. Ну, немного, но почти 10% уже идет снижение. Если говорить о строительных материалах, я постоянно общаюсь со строителями, причем не только со строителями, но и с теми людьми, которые осуществляют строительные работы для личных целей, то есть это предприниматели, в частности, люди, которые занимаются общественным питанием, это ресторанный бизнес. Они говорят о том, что цены на строительные материалы относительно прошлого года сейчас даже чуть-чуть дешевле. Не намного, но дешевле. То есть, если мы в начале года, то есть после начала специальной военной операции зафиксировали примерно до 20% рост на строительные материалы, то сейчас они снизились и даже существенно больше, чем 20% на отдельные виды строительных материалов. И вот это все как следствие от предпринятых действий со стороны правительства Российской Федерации, правительства регионов, в частности нас, в Чувашской Республике, по реагированию на вот такую складывающуюся ситуацию. Прежде всего, по, вот, я бы так сказал, настойчивому обеспечению снабжения тех или иных видов товаров, невзирая на вот эти сложности в логистических цепочках. На самом деле, это достаточно сложная задача, потому что вот выстроена логистическая цепочка, которая включает в себя десятки участников, естественно, вот в мгновение ока не перестраивается. Если она сформирована на обеспечение в сутки 10 тонн, допустим, какого-то вида продукта, то, естественно, вдруг, если спрос начал ежесуточно фиксировать 20 тонн продукции, естественно, чтобы это обеспечить, нужно, ну, как минимум
минимум. Это в лучшем случае где-то дней 10-2 недели. И поэтому, но наша задача была укоротить этот срок, а самое главное, не прерывать со всеми эти цепочки. И вот когда такие случаи возникают, к сожалению, возникает соблазн у отдельных участников и подзаработать больше, специально подогревая дополнительно эту ситуацию. И вот только вот за счет вот таких последовательных действий нам удалось, на мой взгляд, стабилизировать прежде всего ситуацию, а это было необходимо добиться постоянного присутствия всех видов товаров на потребительском рынке и на иных рынках. Вот это удалось. А второе, что мы предприняли в части продовольственного рынка. Уже третью неделю работают у нас ярмарки выходного дня, где наши чувашские производители различных видов продуктов, в том числе и овощей, продают напрямую, значит, жителям городов или крупных населенных пунктов, где нет приусадебных хозяйств, соответствующую продукцию. Вот за это время продано чуть более 40 тонн. То есть это за 2 выходных. Естественно, там цены намного ниже, от 20 до 40% по отдельным видам продукции. И вот такая системная работа по насыщению товарами потребительского рынка, естественно, дает свои результаты, и мы видим постепенное снижение цен на розничном рынке. Естественно, эту работу и дальше будем продолжать, потому что в целом есть четкое понимание баланса производства всех видов продукции и потребления. И прошлые годы показывают, что вот этот баланс, он положительный. То есть производство основных видов продукции в Российской Федерации, которое нужно для человека, социально значимых продуктов и иных жизненно важных продуктов, он больше, чем мы потребляем. Поэтому здесь мы уверены, что вот за счет такой последовательной совместной работы мы обеспечим и нормальное функционирование потребительского рынка, но и постараемся, чтобы и инфляция была минимальной. Но она будет высокая. Конечно, высокая будет относительно многих вот последних лет. Насколько мне известно, даже что касается ярмарок выходного дня, то даже продлили их работу, увеличили в связи с просьбами жителей нашей республики, нашего города, потому что им понравилась эта идея, ну и, соответственно, они видят и материальную выгоду, и экономическую. Не только увеличили с точки зрения продолжительности и сроков работы, но и по количеству увеличиваем. Вот буквально в эти выходные откроются дополнительные площадки по просьбе жителей, которые будут работать и обеспечивать доступность вот всех названных продуктов для тех жителей, которые, скажем, близко или рядом с их местом жительства раньше этих рынков не было до этого. Но это опять-таки покупай родное и так далее. Вот это все работает. Это действительно хороший призыв. У нас есть вопрос от Михайловой Ольги Юрьевны. Ну, опять-таки, поддерживая тему, почему магазины взвинтили цены на продукты, особенно на сахар, соль, крупы, овощи. Сахар, соль или нет, когда идешь с работы, или дорогие. Капуста до 120 рублей за килограмм, золотая. А все производится в России, не за валюту, и не привозится из-за границы ульяновский и татарский сахар, соседние регионы. Но это к вопросу о спекуляции, наверное, да? Да, я практически на этот вопрос, можно сказать, ответил. Единственное, что могу сказать. Естественно, есть определенные сложности, ну, в частности, с капустой. Возможно, есть, потому что мы сейчас находимся на этапе, когда нового урожая еще нету, а старые запасы, определенным образом, скажем так, были рассчитаны, исходя из тех уровней потребностей, которые ранее сложились, так называемые среднестатистические. И вот на этом этапе, конечно же, вот здесь вот эти все факторы срабатывают. Но я уверен, что в ближайшее время и цены и на капусту тоже они стабилизируются, потому что работа правительства, она налажена таким образом, чтобы реагировать на складывающуюся ситуацию, как уже сказал, в том числе вот эти ярмарки выходного дня, они должны призваны для того, чтобы удовлетворить возросшие потребности населения, прежде всего в городах. Вообще сегодня стрессовые явления затронули самые разные секторы общественного развития. Новые вызовы появились, обеспокоенность предпринимателей растет. Как вы оцениваете возникшие риски для бизнеса в нашем регионе?
Вот однозначно говорить, что они негативные, я бы так не стал. А на самом деле риски есть. Риски достаточно серьезные, но при этом есть и возможности. И если мы на самом деле переберем количество рисков и количество возможностей, то в принципе придем к некому балансу. Но при этом, очевидно, если мы спустимся на уровень каждого предприятия, то, очевидно, где-то будет больше рисков, где-то будет больше возможностей. То есть это будет очень неравномерная картина. И, конечно же, наша задача сейчас сделать так, чтобы те, которые оказались в сложной ситуации, получили максимальную поддержку, чтобы выправить эту ситуацию. Те, у которых открылись возможности, смогли реализовать эти возможности и создать новые производства, новые рабочие места. И вот за счет вот такой работы, прежде всего, чтобы обеспечить прежде всего поддержку людей. То есть если люди в одном месте вдруг оказались не у дел, потеряли свои рабочие места, чтобы в других местах они эти рабочие места получили. И ровно для этого мы организовали в том числе сопровождение людей, которые там потеряют работу или окажутся не у дел, то есть в плане их временного трудоустройства, в плане их переобучения для последующей деятельности по новой профессии, в плане оказания поддержки, если человек решит для себя заняться предпринимательской деятельностью. И все эти формы поддержки направлены ровно на те составляющие, о которых раньше сказал. Тем, кто сложно, их поддержать, а тем, у кого открылись возможности, тоже оказать такую помощь, чтобы это были новые направления экономики Чувашской Республики. И исходя из этого, вот вся работа ведется, но в целом, если взять ситуацию сейчас, вот таких провальных моментов, слава богу, на сегодняшний день мы не видим. Но при этом понимаем, что пик проблем, пик, вот скажем так, претворения в жизнь всех рисков еще не настал. Он настанет, скорее всего, летом. А может и не настанет. Все зависит от того, как мы отработаем этот период. Но в целом мы подготовились очень здорово. И я здесь, кстати, хочу сказать огромные слова благодарности правительству Российской Федерации, прежде всего председателю правительства, тем более президенту Российской Федерации, которые, с одной стороны, принимают очень оперативные решения, с другой стороны, вот вся та практика, которая была наработана, практика по взаимодействию и реагированию на сложности и в экономике, и в социальной сфере за 2 года борьбы с новой коронавирусной инфекцией, очень быстро была адаптирована для совместной работы вот в этих условиях. И мы поэтому практически даже не заметили какого-то провала и растерянности с точки зрения сбора информации, анализа, обобщения всей этой информации и выработки конкретных решений, а самое главное, принятие тех или иных, в том числе законодательных решений. И сами вы видите, за этот короткий период уже реализовано 4 пакета мер поддержки экономики. А это очень большая сложная работа. Если бы это делали как обычно, то на это нужно было бы 2 года на каждый пакет законов. А тут буквально за 1,5 месяца закон за законом, нормативный акт за нормативным актом последовательно отработали, реализовали, а самое главное, довели все эти меры до конкретных предприятий и до конкретных людей. И это, естественно, дает вот тот эффект, о котором мы сейчас с вами говорим, в том числе и снижение уже цен на материалы, и снижение инфляционных ожиданий. Мы с вами видим сейчас серьезно, скажем так, смягчается валютное регулирование. Это вот как раз последствия того, что смогли вовремя и очень эффективно среагировать на те сложности, которые возникали. Да, действительно, содержательно, было интересно. И как раз-таки сейчас мы выведем звонок в прямой эфир. У нас есть дозвонившийся радиослушатель, которого мы услышим, которому действительно есть что еще поведать, есть о чем спросить. Добрый вечер, здравствуйте. Алло, алло, вы нас слышите? Вы нас слышите? Алло, алло. Давайте попробуем еще раз. Секундочку. Вот теперь уже должно быть. Да, здравствуйте, вы нас слышите? Да, слышим. Добрый вечер, представьтесь, пожалуйста. Здравствуйте, это
Красночитайский район, деревня Черепаново, Еплакова Раиса Борисовна. Здравствуйте, Раиса Борисовна. Мы здесь вместе с Олегом Алексеевичем. Задавайте свой вопрос, пожалуйста. Вот, Олег Алексеевич, у нас по деревне Черепаново один вопрос. Мы в 2020 году собирали денег на водоснабжение по деревне Черепаново. Собрали мы денег 1 380 000. В прошлом году, говорят, будет, не дождались 21 год. А вот в 2022 году собрание было, они говорят, что выделение из бюджетных средств было 9 миллионов на проектирование. Вот хочу задать вопрос, будет ли у нас в деревне Черепаново вода? У нас ведь очень длинная деревня, 5 километров, 2 улицы. Они все говорят, что невозможно по вашей деревне провести воду, у вас деревня длинная. А теперь жителям деревни Черепаново что надо делать? Переселяться в другой район или в другую деревню? Спасибо. Вот один вопрос. Раиса Борисовна, спасибо. Да, спасибо большое, Раиса Борисовна, за вопрос. А у вас вы это по инициативному бюджетированию собирали деньги? Да. Ну, Раиса Борисовна, смотрите, я вам хочу сказать, что все проекты инициативного бюджетирования мы поддерживаем обязательно. И исходим здесь из простой логики. Если люди свои деньги вкладывают в решение какой-то проблемы, то, очевидно, эта проблема имеет очень важное значение для этого населенного пункта. Поэтому и в этом году мы из всех 862 проектов поддержали 857. 5 не смогли получить поддержку только из-за того, что они не соответствовали каким-то обязательным критериям отбора. То есть у нас из 862 857 прошли конкурсный отбор, и все 857 получили соответствующее бюджетное финансирование. Но это бюджетное финансирование прошло в 2 этапа. То есть примерно на половину проектов у нас хватило денег при первоначальном планировании бюджета, и очередной этап финансирования мы заложили 24 марта, вот буквально некоторое время назад, когда внесли в закон о бюджете Чувашской Республики изменения и дополнили это направление соответствующими деньгами. Поэтому я обязательно разберусь по вашему проекту. Если этот проект в числе вот тех, о которых я говорю, то значит у вас в ближайшее время пройдут конкурсные процедуры, и проект будет реализован в этом году. Если ваш проект в число этих проектов не вошло, мы обязательно разберемся с главой администрации Красночитайского района и посмотрим, что можно сделать для того, чтобы вода у вас была. Вода должна быть, и она обязательно будет в каждом населенном пункте Чувашской Республики. Просто это, конечно же, не произойдет завтра. Поэтапно мы все эти вопросы обязательно решим. Но, Олег Алексеевич, я уж, извините, перебила вас. Вот, но это больно всем. Мы ведь в 2020 году, в 2020 году собирали денег, не можем провести. А вот некоторые у нас, вот соседние деревни, в прошлом году собирали денег и сразу провели. Это вот лично я сама вот это денег собрала, 500 тысяч. Меня вот люди доверяли, чтобы это провести воду. У меня вот как я прохожу по деревне Черепаново, у меня обязательно спрашивают. Ты, говоришь, собрала денег? А воды нет. Когда будет вода? Вот вопрос. Раиса Борисовна, я же вам сказал, я обязательно разберусь, на каком этапе ваш проект. Я же ровно сейчас я не могу сказать, на каком этапе. Возможно, уже получили, возможно, не получили. Обязательно разберусь, и мы вам обязательно дополнительно ответим. Спасибо большое. Прекрасный комментарий, опять-таки. Остается у нас слушатель вне эфира. Сейчас дополнит обязательно также информацию. А мы с вами прервемся на несколько минут для радиоэфира. И напомню, что продолжаем в рамках национального телевидения и всех интернет-площадок, где мы сегодня вещаем.
Итак, Олег Алексеевич, а мы с вами продолжим, пока в том же эфире. Ну, на самом деле, животрепещущая тема, да, вода. То есть, если ее нет, действительно возникают у людей какие-то вопросы. Но мы видим, что работа в этом плане продолжается, она идет, и опять-таки это приятно радует. Мы с вами начали и затронули тему государственной поддержки, в том числе малого, среднего предпринимательства. Но очень много вопросов в последнее время касательно хмелеводства. То есть, действительно, это очень важная часть экономики нашей республики, и все-таки это даже в чем-то символ нашей республики, хмелеводство, этим славился наш регион. И очень много вопросов связано с тем, что и даже есть слухи, такие даже, по-моему, насколько я знаю, не то что слухи, а официальная информация, что на том же самом букете Чувашии основная масса хмеля является импортным. Как сейчас нам поднять эту отрасль и каким образом поддержать хмелеводов в нашей республике? Тема на самом деле очень важная. И это вот как раз одно из возможных потенциальных направлений нашей деятельности, которое существенно может дать импульс развитию экономики Чувашской республики. Почему? Потому что на сегодняшний день вот чуть по-другому. Чувашская республика производит 90% хмеля Российской Федерации. 90%. Но при этом вот эти 90% хмеля Российской Федерации обеспечивают только 2% всего хмеля, который потребляется в России для производства различных видов продукции. Знаете, вот еще 98% от того, что мы производим, еще можно производить. При этом, если вот это вот количество, которое потребляется, исчисляется примерно 8-9 тысяч тонн, Чувашская республика производит 185 тонн. 185 тонн. В советское время Чувашская республика производила примерно около 4 тысяч тонн в самые лучшие времена. И, несомненно, вот эти цифры говорят о том, что у нас есть возможность нарастить. Но почему мы производили, но не удержались на рынке? У нас не было должной переработки. А вот пивоварение, почему в том числе букет Чувашии применяет в большей части импортные составляющие, импортные ингредиенты? Потому что сама технология производства пива сильно поменялась. И сейчас применяется даже не гранула, а концентрат. То есть Чувашская республика на сегодняшний день научилась делать гранулы. И гранулы у нас очень хорошо продаются. Спрос растет из года в год. Даже на экспорт уже отправляем. Но нам теперь надо еще научиться делать экстракт. И соответствующие технологии, наработки у нас есть на сегодняшний день в опытных, скажем, вариантах. И сейчас идет работа по его выпуску и наладке соответствующего производства. Параллельно ведем работу по расширению производства хмеля-шишек для того, чтобы дальше уже перерабатывать и в грануле, и в концентрат, для того, чтобы уже дальше продавать и поставлять на предприятия Российской Федерации. И ровно для обеспечения вот этой задачи мы вышли с инициативой, с проектом «Агропрорыв», который называется, в рамках фронтальной стратегии, которую объявило правительство Российской Федерации при реализации кураторства каждого вице-премьера федерального округа. Нас курирует Дмитрий Николаевич Чернышенко. Каждый регион представлял по 5 или 7 проектов различного направления. И вот затем вот у нас 14 регионов, каждый по 5-7 проектов. Далее каждый вице-премьер выбирал из этого большого количества проектов 5, не более 5, и представлял уже премьер-министру как перспективный для этого федерального округа и значимый для Российской Федерации. Интересно. Но это предметная выборка уже, то есть такая. Да. Так вот, наш проект «Агропрорыв» был в том числе, сначала представлен Дмитрию Николаевичу, далее им отобран для того, чтобы представить в числе 5 председателей Российской Федерации. Для нас это хороший сигнал, что проект, во-первых, проработан. Мы имеем очень хорошие составляющие, что этот проект очень перспективный. И он содержит 4 направления. Помимо хмели, это геномная селекция крупного рогатого скота, это, высокотехнологичный племрепродуктор второго порядка инкубационного яйца и глубокая переработка картофеля и овощей, и, соответственно, хмель.
Вот все эти направления с точки зрения агропромышленного комплекса имеют, на наш взгляд, очень важное значение не только для Чувашской республики, но и для других регионов, как Приволжского федерального округа, но и всей Российской Федерации. Самое главное, мы, реализуя эти направления, с одной стороны, решаем задачи межрегионального взаимодействия, обеспечиваем, скажем, или инкубационным яйцом другие птицефабрики других регионов, или племенным скотом, который высокопродуктивный для обновления стада, либо продукцией из хмеля для производства не только пива, но и фармакологии. Ну и, соответственно, глубокая переработка овощей – это не только добавочный продукт, но и возможность уже совершенно других гастрономических и различных, скажем, направлений. Но самое главное, помимо решения этих прямых задач, мы, естественно, создаем некие компетенции, которые можно дальше реализовать в виде конкретных проектов в других федеральных округах. Вот такую задачу и миссию мы на себя взяли. Естественно, решив эту задачу, мы создаем новые рабочие места, мы создаем новый добавочный продукт, мы создаем бюджетную эффективность и возможность решать социальные задачи на территории Чувашской республики. Вот поэтому этот проект был признан таковым, а хмель в этом проекте является одним из главных. Ну и на него мы делаем упор, и обязательно это направление мы будем развивать, в том числе с точки зрения насыщения этого направления технологиями на всех этапах его производства: посадки, выращивания, уборки, переработки. Я вас понял. Спасибо большое. Возвращаемся в эфир «Радио Рекорд». Сегодня у нас великолепный гость. Очень содержательная беседа проходит у нас в рамках ближайших 2 часов. И вот только что с Олегом Алексеевичем мы обсудили вопросы хмелеводства. Зрители, кто видит нашу телевизионную картинку, могли как раз-таки и наблюдать за ходом этой беседы. И немножко резюмируем для наших радиослушателей, для тех, кто пропустил эту часть, что хмелеводство остается все-таки основным, скажем так, направлением, что аграрный прорыв – это действительно новая, опять-таки, площадка для развития тех или иных аграрных возможностей, в том числе региона, поэтому это актуально. Но, опять-таки, наверное, можно резюмировать смело. Такой вопрос есть тоже от нашего радиослушателя. Елена Владимировна Филюкова, наверное, уже так немножечко частный, и относится к вопросу, в том числе, приема беженцев ДНР, ЛНР, которые в данный момент, в том числе, прибывают на территорию нашей республики. Насколько мне известно, более 1000 человек, уже находятся совершенно у нас. Верно. Да, можно чуть-чуть подробнее тоже об этом узнать. Как помогаем мы людям, которые сейчас оказались в весьма непростой жизненной ситуации? На самом деле помощь идет по очень широкому спектру, я бы так сказал. 1075 человек, которые прибыли на территорию Чувашской республики в качестве беженцев, естественно, они получают прямую поддержку в виде медицинского сопровождения, психологического сопровождения, проведения всех необходимых мероприятий по приданию им статуса беженца и получению возможности трудоустроиться. Параллельно ведется работа по выявлению по выявлению компетенций, то есть профессиональных компетенций желающих работать и по возможному их трудоустройству после того, как будут улажены все формальности. Естественно, ведется работа по организации обучения детей, а детей прибыло более 300 в числе. То есть из 1000 человек 300 человек. 1075 человек, это более 300 человек, это дети. Несомненно, оказывается постоянная психологическая поддержка и помощь. Очень много волонтеров сейчас посещают беженцев в 7 пунктах временного размещения. Это, естественно, как правило, наши санатории. И проводят различные мероприятия и досугового характера с тем, чтобы снять это психологическое напряжение и, естественно, выстроить некие внутренние, в том числе коммуникации среди беженцев, и наладить нормальный
быт. Очень большая помощь идет благотворительно со стороны предприятий по обеспечению простейших бытовых аспектов. Это где-то стиральная машина, утюги, иные необходимые составляющие для обеспечения нормальной жизнедеятельности. Это вот по тем, кто здесь. Но, несомненно, люди страдают и там. На территории Украины нет воды, нет еды, нет одежды, нет других очень важных для нормальной жизнедеятельности предметов быта. И за это время из Чувашской республики уехало на Донбасс и на территорию Украины более 10 машин, как в составе организованной колонны, так и отдельно. Здесь идет очень большая инициатива и от простых граждан, и от общественных организаций, и от отдельных предприятий. И здесь мы ведем работу по координации этой деятельности. Прежде всего обеспечиваем складскими помещениями для того, чтобы собрать груз, отсортировать в нужном формате, далее обеспечить транспортом, погрузить и соответствующим образом сопроводить до нужного места. И нам очень приятно, что мы в числе 2 регионов буквально сегодня были отмечены как одни из лучших регионов, которые организовали эту работу как на территории региона, так и с точки зрения взаимодействия и оказания помощи уже непосредственно там, на территории Украины. И считаю очень важным это делать, потому что здесь мы должны исходить из того, что украинцы – это, естественно, наш братский народ. Это во-первых. Во-вторых, есть такая народная поговорка, что посеешь, то пожнешь. Если мы протянем руку помощи в тяжелую минуту нашим братьям, то, несомненно, всегда можем рассчитывать на аналогичный поступок и по отношению к нам, если таковое произойдет, ну, не дай Бог, чтобы такое происходило, и мы, естественно, будем делать все, чтобы вот таких случаев в нашей жизни не было. Но при этом это добро может прийти совершенно в других формах и в других проявлениях, и, несомненно, мы должны сеять добро для того, чтобы в последующем это добро взросло и нас соответствующим образом облагоденствовало. Ну и самое главное, конечно же, здесь внимание это на детей, чтобы в ближайшее время, чтобы они пошли в школы, в детские сады и продолжили обучение, и соответствующим образом могли получить необходимые для дальнейшей жизни знания. А на сегодняшний день 21 ребенок уже посещают образовательные учреждения. Это, конечно же, те, которые прибыли раньше и, как правило, самостоятельно прибыли. Это, как правило, те, кто имеют двойное гражданство, то есть гражданство и Российской Федерации, и Украины, либо Донецкой и Луганской Народной Республики. Но вот, те, кто приехали организованно, вот сейчас, буквально недавно, неделю назад, в ближайшее время также смогут посещать образовательные учреждения и продолжить обучение. Ну и, несомненно, здесь уже в завершение ведем работу по выявлению тех, потому что есть люди, которые хотят вернуться, пожить здесь некоторое время и обратно вернуться, переждать эти сложные времена. И есть люди, которые уже не желают вернуться и связывают свою жизнь либо с Россией, либо с другими, с Россией, как с Чувашией, так и с другими регионами, либо кто-то даже уезжает за границу, оформив все необходимые документы. Поэтому, естественно, вот это сопровождение тоже ведется, и в зависимости, какое пожелание у людей, соответствующая помощь и сопровождение оказывается. Здорово. Но, тем не менее, прежде чем принять звонок, я напомню, что можно к нам дозвониться по телефону прямой линии 27-101-5. В продолжении темы. Мы озвучиваем абсолютно разные мнения жителей нашей республики. Здравствуйте. Мой вопрос такой, пишет нам Елена Владимировна. Почему вы принимаете друг за другом жителей Украины и оказываете им материальную, жилищную и бытовую помощь? На каком основании, если в первую очередь должны помогать своим и решать их вопросы и проблемы? Я росла без родителей и родственников, живу в общежитии, где не проводится уборка, живут на этажах и социальные элементы. В подъезде нужен ремонт, провода торчат, зато за комнату в общежитии плачу больше, чем за квартиру платят люди. За отопление зимой около 1800 рублей. Немного ли за 18 квадратных метров? Вот такой вопрос.
Ну, вопрос совершенно справедливый. Да. Ну, начну с самого начала. На каком основании? На основании человеческих ценностей, о которых я в предыдущем вопросе сказал. Прежде всего, считаю важным всегда приходить на помощь, и это, на мой взгляд, исходит из наших глубинных чувашских традиций. И если мы вспомним историю чувашского народа, как минимум со времен Волжской Булгарии, то мы можем сказать, что и чуваши были очень воинственный народ и мог, скажем так, постоять за себя, но при этом, естественно, будучи беспощадным к врагам, всегда был очень добр тем людям, которые оказывались в беде и в сложной ситуации. Мне кажется, это наши абсолютно национальные традиции, и мы должны им следовать и опираться на это, и, естественно, реагировать ровно таким образом на все жизненные обстоятельства. А с точки зрения жизненных условий, значит, обращающегося, я бы хотел призвать, прежде всего, воспользоваться всеми возможностями. На сегодняшний день, если человек молодой, есть возможность получить очень много форм поддержки для улучшения жилищных условий. Если есть желание определенным образом улучшить свое материальное положение, здесь можно и обучиться, составить и бизнес-планы и соответствующим образом реализовать себя в бизнесе. Если есть желание поехать в сельскую территорию, то там можно практически за 0,1% получить сельскую ипотеку и построить вообще свой собственный дом. Вопрос только в желании двигаться, инициировать какие-то идеи, эти идеи соответствующим образом прописывать в виде личностных планов, и мы обязательно придем каждому на помощь и поддержим. А посоветуйте сейчас из личного, то есть действительно занесение дел и вот составление дорожной карты, это помогает в реализации тех или иных поставленных целей? Несомненно. То есть, ну вот записывать прям, вот совет. Ну, вы знаете, есть такая теория, магия, говорят, да, но на самом деле в магии, магия, это на самом деле все реально. И вот ровно вот составление своих планов, их визуализация, работа по их достижению, несомненно, делают вот эту магию, вот это волшебство. И ярким примером всех вот ровно такого отношения и достижения этих целей являются выдающиеся наши земляки, которым мы посвятили этот год. Давайте возьмем Андрея Григорьевича Николаева, давайте возьмем любого олимпийского чемпиона, которые сейчас еще живут, здравствуют и передают свой опыт, значит, другим. Давайте спросим любого из них, как им это удалось. И они ровно об этом расскажут, что вот была цель, я хотел этого добиться, я не останавливался перед трудностями, их преодолевал, делал все, что можно было сегодня, и у меня получилось. Здорово, спасибо. Прервемся на телефонный звонок. У нас есть радиослушатель, который хотел бы задать свой вопрос. Алло, здравствуйте, как нас слышно? Алло. Я слышу, причем нас на заднем плане, но куда-то, видимо, радиослушатель у нас убежал. Алло, вы нас слышите? Телефон оставил. Телефон оставил, да. Ну ничего страшного, обязательно дадим еще раз возможность появиться в эфире. Пока прервемся для радиослушателей на небольшую паузу. Напомню, 27 101 5 это наш номер телефона. Можно вопросы задавать еще в чатах. Удачи, и мы обязательно ответим на ваши вопросы. Так, Олег Алексеевич, что-то сорвалось, видимо, у нашего радиослушателя. Сейчас, я думаю, что с нами свяжутся, и мы продолжим еще раз. Пока же продолжим, опять-таки, о том, что происходит в частном формате. Ну, вообще, да, есть поддержки прибывших к нам беженцев, есть задачи по их трудоустройству, по наладке их социального, опять-таки, существования нормального в рамках того, что они находятся за пределами нашей республики. И, по-моему, это абсолютно нормально, что мы этим занимаемся. Это, во-первых, нормально, а во-вторых, я вам хочу сказать, что сотни, а может быть даже тысячи людей проявляют огромное желание участвовать в этой помощи, посильной помощи. Знаете, вот у нас самый большой благодатель из, значит, простых граждан – это пенсионер, которому 94 года.
более 400 тысяч собственных сбережений пожертвовал на то, чтобы оказать помощь беженцам. И указал, чтобы эти средства дошли на помощь детям, которые прибыли на территорию Чувашской Республики. Мы, конечно, на эти цели потратим эти деньги. Я тоже думал, что много пожертвовал, но когда увидел, что 94-летний житель Алатыря, которому я безмерно благодарен за такой поступок, это сделал, но, естественно, в ближайшее время я тоже вложу дополнительное средства, я не могу отстать от такого поступка и, естественно, запускает такой соревновательный, в том числе, можно сказать, да? дух. Ну, естественно, предприятия, которые также уже там суммы миллионами исчисляются, это здорово. Но, знаете, трогает другое, когда, значит, также пенсионеры приходят и из своей небольшой пенсии выделяют по 100, по 200 рублей, а при этом приходят группами, коллективами и говорят, вот мы вот это можем, и еще приносят несколько палок колбасы для того, чтобы мы передали беженцам. Это трогает. Трогательно, да. Это очень трогает. А помимо этого, масса людей, которые готовы безвозмездно работать для того, чтобы сортировать эту продукцию, доставлять, проводить какие-то досуговые и иные мероприятия с беженцами. Это педагоги, пенсионеры, это какие-то люди, которые ранее занимались социальным обслуживанием населения. То есть у нас на самом деле очень добрый народ. И вот эта вот доброта, которая идет из глубины веков, оттуда питает нас, ныне живущих, оно очень, с одной стороны, вот трогает эмоционально, с другой стороны, вдохновляет и воодушевляет, что все возможно, мы все победим, мы все пройдем. Ну да, это некое даже самопрограммирование, скажем так. Вообще, вот я очень благодарен тоже своим учителям в Новочебоксарской школе, что они вложили, по крайней мере, нашему классу, нашему выпуску очень хорошую мысль в голову. Основное правило нравственности. Обращайся и поступай с другими так, как хочешь, чтобы поступали с тобой. Абсолютно согласен. Краеугольное, можно смело краеугольным камнем назначать, особенно в данной теме, в данной повестке дня. Сейчас мы с вами перейдем к разговору о малом и среднем предпринимательстве, о мерах поддержки, потому что, опять-таки, мы с вами упомянули, что они есть, что помогает государство и в рамках федеральной поддержки, и в рамках региональной поддержки тем молодым предпринимателям, которые в том числе и хотят заполнить нишу, которая образовалась в результате оттока каких-то поставляющих, может быть, Лего у нас появились, да, люди, которые уже стараются заменить и эту сторону даже бытового комфорта граждан. Бизнес-инкубатор и все в таком духе. Вот эта тема тоже очень волнует, особенно молодых людей. Где им взять деньги, кто им поможет, кто расскажет, кто покажет. Хотя, может быть, и жилка какая-то есть. Сейчас мы сразу появимся в эфире радиостанции «Рекорд» 101,5 FM, я напомню, и продолжим эту замечательную беседу по этому поводу. Итак, 17 часов и 51 минута в столице. Это Радио Рекорд. Продолжается наш эфир. Напомню, у нас сегодня в гостях Николаев Олег Алексеевич, глава Чувашской Республики. И сейчас мы бы хотели перейти к теме поддержки малого и среднего бизнеса. Тем людям, молодым предпринимателям, которые сейчас только встают как раз-таки вот на эту лыжню для того, чтобы заполнить ту нишу, которая образовалась в итоге и в связи с уходом, может быть, иностранных партнеров и так далее. IT очень сейчас тоже актуальна эта тема. Вот хотелось бы узнать немножко подробнее, каким образом получат поддержку наши молодые предприниматели. Да, молодые и вообще те люди, которые хотят заниматься предпринимательской деятельностью, несомненно, могут получить всяческую поддержку со стороны государства. Мы за последние 2 года настроили систему поддержки таким образом, чтобы каждая бизнес-идея была зафиксирована, проанализирована, и помощь была оказана на разных этапах развития должным образом и через соответствующие инструменты. То есть это, допустим, обучение. Бесплатное бизнес-планирование,
кредитование, финансовой поддержки, предоставление имущества, в том числе земли, без конкурса для реализации проектов, если они признаны приоритетными. И много-много других инструментов. Но, несомненно, вот эта ситуация, которая сейчас сложилась, она резко сузила возможности, прежде всего, привлечения финансовых средств. То есть они стали дорогими и сразу же недоступными. И, естественно, влияют в том числе на конечную цену продукции. И вот для того, чтобы решить эту проблему, правительством, прежде всего Российской Федерации, была сделана, на мой взгляд, очень колоссальная работа. Это были, помимо системообразующих предприятий, также и для малого и среднего бизнеса, были приняты решения о предоставлении средств по не более чем 15% годовых при ключевой ставке 20%. Несомненно, сейчас мы уже являемся свидетелями постепенного снижения ключевой ставки. По мере снижения ключевой ставки эти ставки тоже будут уменьшаться. И вот это, естественно, дало возможность получать денежные средства, прежде всего, для оборотных средств. Для того, чтобы реализовывать в том числе инвестиционные проекты, через агентство малого и среднего предпринимательства мы сделали кредиты возможными под 8,5%. При этом еще в прошлом году мы существенно упростили получение этих кредитов. Если ранее люди предоставляли для получения кредитов где-то до 30 документов, в прошлом году мы их оставили 6. Если рассмотрение заявок было до 10 дней, в прошлом году мы их сократили до 2 дней. Значит, увеличили возможность получения гарантий со стороны гарантийного фонда до 100 миллионов рублей. При этом, опять же, упростили документы, которые нужны для того, чтобы его получить, и ставку. Если раньше это было до 2%, то это сейчас 0,75-0,5% от представленного. Но что еще дополнительно сделали именно вот в этот период, ровно сейчас? Через фонд развития промышленности есть возможность получить практически очень, по нынешним меркам, бесплатные кредиты. Это от 1 до 3% годовых на решение вот таких очень значимых вещах. Первое – это внесение изменений в конструкторскую документацию. Это, прежде всего, для промышленных предприятий все 3 формы поддержки. Второе – это наладка или производство первых опытных партий. Здесь идет речь, прежде всего, об очень дорогой составляющей подготовки и производстве оснастки, которая нужна для производства любой промышленной продукции. Это очень дорогая составляющая, и самое главное, эта оснастка затем служит для массового серийного производства многих количества продуктов, и, естественно, как накладные списываются. Как правило, на это нужны очень большие средства на первоначальный капитал, и вот на это мы выдаем соответствующие средства. И третье – это аналогичные кредиты на внесение, на научно-исследовательскую работу, на НИОКР. Вот 4 направления. Это, прежде всего, НИОКР, IT-бизнес, производство и социальное предпринимательство. Мы еще в прошлом году дали налоговые преференции, минимальные налоговые преференции, если начинается бизнес по этим направлениям. И вот таким образом на сегодняшний день у тех, кто работают уже и состоялись, есть возможность быстро переориентироваться и диверсифицировать свою деятельность, исходя из появившихся ниш и возможностей. У тех, кто есть бизнес-идеи, естественно, их реализовать и войти в рынок через различные формы поддержки, в том числе через гранты. И несомненно, получить все формы поддержки, начиная от консалтинга, заканчивая, как уже сказал, финансовой и имущественной, в зависимости, в какой области и какой проект реализовывается. Спасибо. У меня будет даже к вам... Сейчас мы прервемся на прием звонка. Все-таки сорвавшийся слушатель к нам попадет. И после этого я бы хотел с вами вот сейчас даже по пунктам пройти по поводу поддержки малого бизнеса на примере хмелеводства. Опять-таки, потому что, мне кажется, этот вопрос весьма и весьма актуален. Ну, а пока же здравствуйте. Вы нас слышите? Алло.
Все никак у нас почему-то не хочет радиослушатель появляться в эфире, хотя мы его невероятно ждем для того, чтобы... Вот, Алло. вас услышали, здравствуйте. Алло. Здравствуйте, вы нас слышите? Здравствуйте, слушаю. Как вас зовут? Меня Николай Михайлович Арбузов. Здравствуйте, Николай Михайлович, Олег Алексеевич, я слушаем вас внимательно. Я вот, Олег Леонидович, я вот Олег хотел Алексеевич. вам задать... Олег Алексеевич, здравствуйте. Я вам хотел такой вопрос задать. Когда в Новочебоксарске будет решен вопрос кадрами городской администрации? Сперва была Чепрасова, потом Семенов, сейчас Пулатов. Эта администрация меняется сейчас, а в городе порядка нету. В улицах грязно. Вот сейчас, когда снег лежал в некоторых местах, по тротуару нельзя было так проходить. Лужи везде были. Дороги ремонтируются плохо. Потом деревья как спиливали, так и лежат до сих пор. Потом в общем, грязно в городе. Понял, Николай Хотя Михайлович. так оказалось, это уже пора вычистить. Спасибо. Да, Николай Михайлович, спасибо за вопрос. На самом деле город Новочебоксарск по кадрам сильно лихорадило за последние годы. И, на мой взгляд, вот на сегодняшний день Дмитрий Александрович Пулатов неплохо справляется с теми задачами, которые стоят перед городом. Я знаю, что он родился в городе Новочебоксарске, состоялся как бизнесмен и сейчас вернулся в город для того, чтобы быть полезным городу. И вот такое стремление, оно очень, на мой взгляд, приветствуется, и мы, естественно, будем всячески помогать. Но если говорить про лужи, мы с вами сейчас находимся в стадии весны, несомненно, мы без них никуда не денемся, они будут, эти лужи, потому что снег тает, но важно, естественно, чтобы при этом у нас наши системы водоотведения, ливневки работали исправно. Я хочу сказать, что по городу Новочебоксарску у нас очень большие планы по модернизации как городской системы, так и развития экономики города Новочебоксарска. Помните, я много раз говорил и буду говорить, что в ближайшее время мы планируем и уверены получим статус особой экономической зоны на территории города Новочебоксарска, что позволит реализовать там очень много интересных, очень крупных проектов, которые сделают привлекательным работать в городе Новочебоксарске. А возникновение вот такого рода предприятий, несомненно, дадут возможность преобразить и сам город. И там на самом деле вы назвали только маленькую часть проблем этого города. Я знаю намного больше этих проблем. Каждая из этих проблем, естественно, она у нас зафиксирована первоначально как проблема, затем она отработана с точки зрения необходимых мероприятий, которые должны быть проведены, реализации конкретных проектов, которые должны привести, с одной стороны, к решению этих проблем, с другой стороны, созданию совершенно другого облика города и условий жизни в этом замечательном городе Новочебоксарске. И я уверен, буквально через года 2-3 мы с вами реально почувствуем эти изменения, начиная от улиц, грязи, деревьев, которые, может быть, пока еще не убраны, заканчивая транспортным обеспечением города Новочебоксарска между Чебоксарами. Все эти проблемы мы обязательно в ближайшее время будем решать и работать над ними. Ну вот, что самое, опять-таки, интересное, если мы сейчас заговорили с вами о Новочебоксарске, у меня еще в памяти есть момент, когда стоял вопрос об объединении Чебоксара и Новочебоксарска в одну городскую агломерацию, получается, что это будет уже Чебоксары. Планируется ли возвращение к этому вопросу сейчас, со стороны, например, опять-таки, главы Чувашской Республики? Для главы Чувашской Республики этот вопрос не актуален. И это сугубо желание людей, которые живут в городе Новочебоксарске и в городе Чебоксары. Для главы Чувашской Республики и для главы администрации города Новочебоксарска на сегодняшний день, исходя из действующего законодательства, есть все возможности уже сейчас реализовать все
крупные инфраструктурные проекты как единую систему функционирования агломерации, Чебоксарской агломерации. То есть и включить в эту агломерацию не только город Новочебоксарск, но и, допустим, Кугесии, может быть, даже дойти до Маргауш и выстроить единую транспортную систему, единую систему как бы безопасности, обеспечения безопасности населения и соответствующих как бы цифровых контуров. А в целом законодательство на сегодняшний день это позволяет делать без юридического объединения этих двух муниципальных образований. И ровно по такому пути мы сейчас и идем. Это и транспортное обеспечение, это и коммунальное хозяйство, это и дороги, и другие сферы жизнедеятельности, которые имеют очень важное значение для обеспечения современным стандартам жизни каждого жителя как города Чебоксары и Новочебоксарска, ну и других населенных пунктов Чувашской Республики. Если говорить как раз-таки о транспортной доступности, то у нас есть вопрос. Задает его Даниил Станиславович. Общественный транспорт между Чебоксарами и Новочебоксарском перестает ездить очень рано. После 21:00 невозможно попасть из Чебоксар в Новочебоксарск. И наоборот, водители такси часто отказываются ехать, обосновывая это невыгодным для них коэффициентом оплаты. Хотел бы предложить увеличить время работы муниципального транспорта до 24:00, например, в летнее время с увеличенным интервалом между рейсами. Очень хорошее предложение, обязательно это сделаем. И я думаю, что даже к лету мы сможем этого решения добиться. Почему говорю, что можем? К сожалению, многие маршруты, которые сейчас функционируют между городами, они, значит, запущены были ранее, имеют соответствующие срочные договора, ну и соответствующим образом, скажем, условия их работы были прописаны в тех договорах. К сожалению, мы за последние 1,5 года попытались повлиять на ситуацию, но те участники обеспечения транспортом, которые сейчас там работают, очень умело, юридически подкованно действуют для того, чтобы сохранить вот ту ситуацию, которая сложилась. Но мы работаем последовательно и шаг за шагом меняем ситуацию. Ну, в частности, вот маршрут 101, он уже работает в новом формате, и все сразу же почувствовали, насколько стало на этом маршруте удобнее. Сейчас уже по другим маршрутам предприняты определенные решения, и они тоже будут работать по новым форматам. И ровно к лету, я думаю, что люди уже все эти изменения почувствуют. Но более кардинальные изменения и эти изменения будут уже системными как раз с точки зрения функционирования, обеспечения транспортом в рамках агломерации, они будут явно заметны где-то с начала следующего года. Потому что в июне месяце мы получим окончательный документ транспортного планирования. Это такой масштабный документ, который будет, значит, определять единую сеть маршрутов этой агломерации, четкие требования к этим маршрутам. Естественно, это все будет основано на научных исследованиях пассажиропотока и развития градостроительной политики этой агломерации, где как будет застраиваться территория. Ну и, естественно, будет призвано обеспечивать, с одной стороны, безопасность транспортного передвижения, мобильность, удобство, качество и другие сервисы, которые должны присутствовать в современном общественном транспорте. И вот такая работа, как уже сказал, она будет, вернее, уже ведется, но ввиду того, что это очень масштабная, серьезная работа, мы его начали в конце 2020 года, вот видите, уже находимся в 2022 году, вот в июне мы уже получим окончательный документ транспортного планирования, ну и, естественно, начнем его реализовывать. Все очень уверенно мы с вами подходим к дорожной тематике, такими уверенными шагами. Я предлагаю ненадолго прерваться для радиослушателей, а мы с вами продолжим как раз-таки беседу по поводу, например, 234-го маршрута, по поводу которого нам и приходят вопросы. Да, действительно, приходят вопросы помимо
других возможностей сообщения между Чебоксарами и Новочебоксарском был у нас о 234-м маршруте и 334-м. Я так понимаю, что как раз-таки обсуждение этих маршрутов в рамках озвученного ранее вопроса и происходит в том числе. В том числе, совершенно верно, в том числе. Такой у меня вопрос еще, задает его Мокшин Сергей Георгиевич, но я тоже к нему немножечко отношусь. Я проживаю в микрорайоне Университет, пишет Сергей. В прошлом году компания-застройщик ТУЗ подавала документы на организацию выезда на Ядринское шоссе с перекрестка улиц Миначева-Лукина. Проектную документацию, которую подавал застройщик, не приняли, отправили на доработку. Подскажите, пожалуйста, есть ли понимание, в какие сроки будет исправлена эта документация, ну и, соответственно, продолжен ход работы в этом направлении? Ну, на самом деле, я не могу сказать, что есть понимание, в какие сроки это произойдет, но есть понимание, что это возможно сделать, и это возможно сделать в ближайшее время. И зависит это от расторопности как раз проектировщика, в данном случае компании ТУЗ. Почему уверенно говорю, что это возможно и в кратчайшие сроки? Потому что ровно в прошлом году мы приняли эту дорогу с федеральной собственности на республиканскую. То есть, если это раньше была федеральная трасса и были очень сложные процедуры согласования и соответствующей реализации такого присоединения к федеральной дороге, то в прошлом году, ввиду того, что город расширяется, мы с компанией «Росавтодор» провели все необходимые переговоры, провели все процедуры и приняли эту дорогу до Харькасов в республиканскую собственность. И сейчас, естественно, выданы все необходимые техусловия, более простые, более понятные и реализуемые компанией ТУЗ. Дальше компания ТУЗ должна привести все необходимые мероприятия, то есть запроектировать этот выезд, ну а дальше его надо просто построить. Ну, реализовать, да, соответственно. Хорошо. Есть такой еще у нас вопрос касательно дорожной ситуации. Касается он транспортного кольца на Марпасадском шоссе. Напротив торгового центра «Юрат» есть надземный пешеходный переход, который был построен уже более 10 лет назад и по настоящее время не введен в эксплуатацию. Ответьте, пожалуйста, как скоро можно уже ожидать открытия этого объекта? Спасибо. Да, конечно же, это такой объект, который, можно сказать, вызывает очень много вопросов. Но я думаю, что все реализуемо даже в ближайшие несколько месяцев. Я уверен, что администрация города будет предпринимать в ближайшее время еще большие усилия для того, чтобы это сделать. А это возможно прежде всего потому, что все строительные работы на этом объекте на самом деле на сегодняшний день завершены. То есть вот физические строительные работы все завершены. Возможно, там какие-то доделки остались. Но проблема заключается в том, что, к сожалению, это такая наболевшая тема, что проектно-сметная документация, она была некачественная. И чтобы сдать объект, необходимо эту проектную сметную документацию привести в порядок. Пока не будет проектно-сметной документации, даже выполненные работы невозможно соответствующим образом оформить, подписать акт и ввести объект в эксплуатацию. На этом этапе каким-то образом этот объект он завис. И, к сожалению, здесь как раз возникают проблемы ответственности проектной организации в части выполнения своих обязательств, ну и, соответственно, взаимодействие дальше городской администрации и строительной организации подрядчика, которая выполнила соответствующие работы. К сожалению, бывает так, что эти участники этого процесса входят в том числе в процедуру банкротства, и затем возникают такие очень-очень сложные вопросы. В данной ситуации, как уже сказал, ввиду того, что сами строительные работы завершены, и сейчас идет очень активная работа по приведению проектно-сметной документации в соответствии с законодательством, есть все возможности в считанные месяцы всю эту работу организовать должным образом и завершить. Ситуацию я с недавнего времени взял под свой личный контроль, и с главой администрации города, с Денисом Владимировичем Спириным, мы, естественно, эту работу обязательно доведем до конца.
Спасибо большое за информацию. Мы вновь появляемся в радиоэфире радиостанции «Рекорд» на 101,5 FM. Итак, вот на такой позитивной ноте мы продолжаем нашу сегодняшнюю беседу. Обсудили мы уже тот самый пресловутый надземный пешеходный переход, который был построен более 10 лет назад. И сейчас тоже перейдем к вопросу, достаточно наболевшему. Спрашивает Наталья Владимировна, когда возобновятся и закончатся ремонтные работы дороги по улице Гражданской. И есть еще просьба, можно ли положить настилы к остановке от улицы Чернышевского, от торгового дома Нужный, так как там все перерыто, грязно и невозможно пройти. Но это уже частный момент такой, насколько я понимаю. Но важно, опять-таки. Да, я насчет настилов обязательно передам и подрядчику, и заказчику соответствующую просьбу. Вот именно по этой остановке и по этой территории. Но и в целом у нас, конечно же, задача вот обеспечивать максимальные комфортные условия, насколько это возможно, когда идет такая масштабная стройка. Почему такая масштабная стройка? Вот надо все-таки отойти чуть-чуть назад в историю. К сожалению, вот улица Гражданская, она как бы сегодня идет вот такой уже достаточно многотысячный жилой массив, была построена без, скажем так, ливневой канализации, без другой соответствующей инфраструктуры для того, чтобы дорога нормально функционировала. И как следствие мы знаем, что эта дорога всегда разбивалась очень быстро. Вот сейчас идет реконструкция, и соответствующие все коммуникации инженерные сооружаются и проводятся. И вот в такой большой работе, конечно же, есть определенный хаос, в том числе из-за того, что вскрываются очень много неожиданных моментов под землей. То есть на выкопировке или в планах каких-то сооружений нет, а наяву они появляются, и в том числе происходят какие-то даже нарушения нормального функционирования. Помним, там газопровод был нарушен, и кабели возникают неожиданно в тех местах, где их не должно быть. Поэтому работы идут, конечно же, достаточно сложно. Но на сегодняшний день, к счастью, мы можем констатировать то, что вот эти все самые сложные работы, они пройдены. А дальше идет уже более понятная работа, когда мы уже можем активно, более уверенно проводить строительно-монтажные работы. И по графику у нас конец года мы должны сдать полностью этот объект. И сегодня есть понимание, что в целом подрядная организация имеет четкий график работы, и соответствующие работы завершить к концу года. И вот когда идет такая большая работа, остается дело за малым всем нам, только потерпеть для того, чтобы в дальнейшем уже много лет пользоваться вот этой дорогой, которая будет служить нам исправно, а самое главное, будут созданы комфортные современные условия и для пешеходов, и для автолюбителей, и для людей, которые рядом будут гулять, играть, для того, чтобы все это делать безопасно. Спасибо. Надеюсь, внесли ясность. И уйдем от столичных дорог уже к дорогам республиканского масштаба и районного. А Кольцов Евгений задает такой вопрос. Актуальной проблемой для жителей Мариинского посада и близлежащих сельских поселений в настоящее время является необходимость строительства прямой автомобильной дороги в город Новочебоксарск через село Большое Маклашкино и, соответственно, Цивиль. Раньше, до 1970 года, эта дорога, мощенная булыжником, интенсивно функционировала. Это прямая дорога в случае его нового пуска в эксплуатацию хотя бы в гравийном исполнении сократила бы расстояние между городами в 3 раза с 37 до 12 километров. Дорога это была, но по каким-то причинам построили новую. Мне кажется, мы должны исходить из этого. Надо посмотреть, почему построили новую дорогу, а не сделали вот на этом. Действительно, какие-то объективные причины должны быть. Объективные причины больные. Да, давайте попытаемся ответить на этот вопрос тоже. Это может быть в части чуть-чуть пошутить, да? Но на самом деле у Мариинского посада, на мой взгляд, тоже есть великолепные возможности сильно скакнуть в собственном развитии.
И здесь надо тоже идти, на мой взгляд, очень пошагово. Прежде всего, на мой взгляд, сейчас надо не о дороге, которая соединяет город Мариинский Посад с городом Новочебоксарском думать, а о том, чтобы все-таки привести внутреннюю инфраструктуру города в соответствие. Потому что дорога все-таки хорошая и есть, объединяющая, пусть 37 километров, не 12, но при этом достаточно быстро можно доехать по ней до Мариинского Посада с города Новочебоксарска и обеспечить соответствующее транспортное обеспечение. Но при этом очень важно, на мой взгляд, привести в порядок внутреннюю инфраструктуру, дороги внутри города, социальную инфраструктуру. Мы в этом году начинаем строить школу в городе Мариинском Посаде. В прошлом году реализовали очень масштабный проект по созданию общественного пространства в историческом центре города. В этом году начинаем работу по благоустройству или продолжим работу вот дальше уже по благоустройству набережной и причальной стенки в городе Мариинском Посаде. И все эти работы, несомненно, на сегодняшний день также исчисляются в миллиардах рублей. И если сравнить эти денежные средства с прошлыми годами, то они кратно превышают все, что направлялось на город Мариинский Посад. И, конечно же, реализовывая все эти проекты, мы исходим из того, что они должны носить, прежде всего, комплексный характер. То есть один проект должен добавлять другому и тем самым реально изменять ситуацию. Но вот когда мы все это реализуем, все это сделаем, на мой взгляд, как раз можно посмотреть и по дороге напрямую в города Чебоксары и Мариинский Посад. Если это на самом деле даст соответствующий эффект, экономический эффект, социальный эффект и другие моменты, то тогда, конечно же, мы должны это реализовать. Но на сегодняшний день, на мой взгляд, мы должны создать очень комфортные условия жизни, осуществление предпринимательской деятельности в городе Мариинский Посад и Мариинском Посадском районе, повысить привлекательность, туристическую привлекательность этой территории. Ну а дальше уже создавать дополнительные коммуникации. Мы также в позапрошлом году приняли принципиальное решение. В Чувашской Республике есть 6 грунтовых разрывов между муниципальными образованиями. Один из них между Мариинским Посадом и Козловским районом. Что такое грунтовый разрыв? Это ровно то, когда дороги нет, буквально несколько километров между Мариинским Посадом и Козловским районом. Но для того, чтобы попасть, то там уже не десятки километров, а сотни километров надо объехать. Это вот через Белые Камни приходится объезжать, хотя есть грунтовая дорога по фактически побережью. Да. Вот поэтому вот эти 6 грунтовых разрывов мы принципиальное решение приняли, мы в ближайшее время будем устранять. Там будут такие соединения. Вот первым таким устраняемым разрывом как раз будет соединение между Мариинским Посадом и Козловским районом. И эту работу начинаем уже в этом году, мы его сделаем, в этом году, и этот разрыв будет устранен. И можно будет напрямую доехать из Мариинского Посада в Козловку напрямую. И, на мой взгляд, это вот как раз придаст более привлекательный маршрут, как со стороны как бы доехать с города Новочебоксарска до Козловки, и у нас появится больше возможностей коммуницироваться. То есть это я к чему рассказываю? Мы, реализовывая тот или иной проект, должны исходить из того, что насколько приоритетнее этот проект относительно другого, насколько мы больший эффект получим от вложения, я бы так сказал, народных денег в тот или иной проект, и насколько реализация одного из проектов создать условия реализации других проектов, которые также направлены на создание и рабочих мест, и других факторов как экономического, так и социального характера. Спасибо. Принимаем звонок от нашего радиослушателя. Итак, здравствуйте. Вы в прямом эфире. Представьтесь, пожалуйста. Алло. Да, здравствуйте. Как вас зовут? Меня зовут Владимир. Здравствуйте, Владимир. Вы в прямом эфире, пожалуйста. Банальный. Пожалуйста, говорите. Да, вопрос банальный. Олег Алексеевич, добрый день. Вопрос о газификации Заволжья. Вот мы живем в поселке Октябрьский, и у нас вроде бы инфраструктура газовая выполнена, и между нас большой босс, который отвечает за газификацию в Чувашии, в газете «Советской Чувашии» писал, что вы можете на сайте
по определенному адресу посмотреть, где находятся места газификации, где можно подключаться. Вот мы смотрим, наш мест, поселок Октябрьский, есть. А когда отправляешь заявку на газификацию, посылают, говорят, что пока ничего не готово, инфраструктуры нет. Да, Вы можете как-то прокомментировать? Конечно, обязательно, Владимир, прокомментирую. Но вот обеспечение газом Заволжья, в том числе поселка Октябрьского, вот это реальное, ощутимое, скажем, будущее. Это конец этого года. Почему конец этого года? Вы совершенно правы, труба построена на сегодняшний день. Она, можно сказать, соединена с основной магистралью, но на самом деле соединена еще не полностью. Нам надо, не нам, это «Газпрому» надо построить для того, чтобы газ дошел до Заволжья, вот как в Шамарах, АГЗС. Это соответствующую, скажем, насосную станцию, которая будет обеспечивать давление в трубе и позволит обеспечивать каждого потребителя газа, ну и самое главное, дальнейшее развитие Заволжской территории. Кроме того, в этом году из бюджета Чувашской республики выделены денежные средства для того, чтобы в том числе в поселке Октябрьский выполнить, значит, внутрипоселенческое газовое распределение, и соответствующие работы будут начаты буквально вот с началом лета. Таким образом, к концу года вся инфраструктура окончательно будет сформирована, и мы планируем, что в ноябре-декабре первые потребители смогут получить газ Заволжья и дальше уже уверенно им пользоваться. Спасибо большое. Владимир, вам спасибо тоже за вопрос, который прозвучал. И вот сейчас я предлагаю тоже нам с вами перейти уже, раз заговорили о социальной ответственности, о том, что происходит даже с теми районами, которые сейчас нуждаются в поддержке. Хочется поговорить о социальной инфраструктуре столицы и районов региона, школы, садики. Давайте вот этой темы коснемся опять-таки. Мы, пожалуй, самое молодое, опять-таки молодежное радио нашего региона, поэтому мы не можем упустить возможность поговорить о поддержке молодых семей, строительстве садиков и школ. Какие планы и какие реалии в этом вопросе сейчас имеются? На самом деле мы в этом году начнем строить, значит, 4 школы, 5 школ, не 4, 5 школ. Это в микрорайоне Университет. Это в городе Маринский Посад, я уже сказал, в микрорайоне Коновалово, в микрорайоне Солнечный города Чебоксары, в Кугесях и в городе Новочебоксарске. Вот из этих 5 школ, значит, одну школу мы начнем строить в городе Маринском Посаде по программе комплексное развитие сельских территорий. Значит, в микрорайоне Университет город Чебоксары по программе, классической программе развития системы образования в Российской Федерации. И 3 школы, это микрорайон Солнечный, Кугеси и Новочебоксарск, по новой президентской программе, это 1300 школ, которые будут строиться до 2024 года, которая реализовывается в ВПРФ по концессионной схеме. Ну и основным оператором является дочерняя структура правительства Российской Федерации и ВЭП Российской Федерации «Прошкола». Все объекты будут начаты в этом году, но при этом наша задача также войти в программу строительства еще 4 школами города Чебоксары. Это микрорайон Радужный, микрорайон Акварель, Новый город и микрорайон 14. Почему, значит, говорю задача? Потому что все эти 4 школы наряду с 3, которые попали сегодня в строительство по концессионной программе, они предварительно отобраны и включены вот в широкий список, и в целом подходят по параметрам для того, чтобы получить средства по названной программе. Но деньги выделяются поэтапно, и эти денежные средства, соответственно, распределяются по школам, исходя из критериев, которые набирает та или иная школа с точки зрения первоочередности или приоритетности его реализации.
И вот из-за того, что значит, было подано достаточно большое количество школ и АТО в данную программу, порядок отбора предполагал по муниципальной первоначально. Ввиду того, что вот из Чувашской республики было подано 3 муниципалитета, соответственно, 3 школы, по одной школе из 3 муниципалитетов получили поддержку. То есть в городе Чебоксары, хотя там было у нас 5 школ, то есть первая школа, которая стояла солнечной с точки зрения приоритета, получила поддержку, дальше город Новочебоксарск, как другое муниципальное образование, и Кугеси. То есть ввиду того, вот, хотя с точки зрения, может быть, нуждаемости, они, может быть, и меньший вес имели, но ввиду того, что это другие муниципальные образования, критерий их приоритетности был больше. Но в целом для Чувашской республики, для нас это здорово. То есть, если бы мы подали только Чебоксарской школы, то мы бы получили бы только одну школу, потому что было бы только одно муниципальное образование. Поэтому вот значит, такой результат на как бы, это первого отбора. Но при этом, естественно, все школы, которые вошли в перечень для отбора, они в ближайшее время получат соответствующую поддержку. И все эти школы до конца 2024 года задача должны быть построены. Поэтому мы исходим из того, все названные школы, 4 школы города Чебоксары, до конца 2024 года должны быть построены. Мы исходим из этого и будем делать все, чтобы эту задачу реализовать в жизнь. И действительно, те вопросы, которые к нам приходили, касались 14-го микрорайона, касались вопроса Солнечного. И вот теперь переходим к более, наверное, такому насущному для жителей, которые ходят на территорию средней общеобразовательной школы номер 42. Почему? Потому что там расположена хоккейная коробка, и данному сооружению уже, наверное, более 25 лет, вследствие чего хоккейная коробка и морально и физически устарела. Невозможно заливать ее водой, пишут нам. Школьная хоккейная команда не имеет возможности полноценно тренироваться, а дети активно отдыхать. Очень просят оказать содействие в реконструкции хоккейной коробки для поддержания интереса молодежи к спорту и здоровому образу жизни. Несомненно, обратим внимание на 42-ю школу. А вообще хочу, значит, сообщить, сейчас вот уже в Чувашской республике 2-й год действует программа капитального ремонта школ. То есть, если вся Россия 1-й год реализовывает эту программу, мы в Чувашской республике, понимая, что школы должны преобразовать капитально, что они имеют очень серьезный износ, еще в 2021 году приступили к этой программе, и 53 школы в 2021 году прошли капитальный ремонт. Капитальный ремонт, естественно, ставил перед собой задачу не просто отремонтировать стены, поменять окна, а кардинально преобразовать школьное пространство и создать там условия развития для детей как по линии образовательного процесса, так и творческого и спортивного развития. Так вот, как раз вот трек, так называемый, как сейчас принято говорить, спортивного развития, предполагает полное преобразование всех школьных стадионов под единый стандарт, с тем, чтобы там было удобно, комфортно, безопасно, ну и чтобы эти стадионы соответствовали всем современным стандартам. И здесь по этому пути идем, и я думаю, что дойдет очередь и до 42-й школы, и обязательно все работы с точки зрения установленных и утвержденных стандартов будут реализованы. А какой у вас любимый вид спорта, Олег Алексеевич? У меня любимый вид спорта – все, что связано со свежим воздухом. Ну, то есть лыжи. Это пробежка, лыжи, футбол, плавание и просто ходьба. А тему футбола затронем. Лига чемпионов, полуфиналы здесь буквально вот завершились. Не следили, что происходит нынче в европейском футболе? Нет, честно скажу, не следил. На телевизор времени не хватает, очень много работы, очень много информации. И поэтому, когда приходишь домой, конечно же, хочется прежде всего пообщаться с детьми, провести время с ними, узнать их проблемы, вопросы, поучаствовать в них, ну и сделать вклад в их развитие с тем, чтобы, естественно, чтобы понять, может быть, почувствовать, а самое главное, поддержать их в их устремлениях. А есть у вас любимая футбольная команда в составе, из наших, из российских?
Вы знаете, я такой вот человек, я люблю сам вид спорта, то есть, да, футбол. И красивый футбол, естественно, он не связан с командой, это просто красивый футбол. И поэтому, естественно, вот увлекаясь футболом, несомненно, как бы всегда болею за сборную России. Патриотично, вполне себе. Ну вот, например, у господина Лаврова на заставке на телефоне логотип московского «Спартака». То есть отдал он свое сердце именно этой народной команде. Есть вопрос по ремонту баскетбольной площадки. Пишут нам, просят помощи тоже в решении этой проблемы. И депутаты, и министры, и глава администрации в курсе проблемы, но сообщают, что денег нет. Вот такое сообщение тоже пришло к нам, что годами ждут уже. Здесь же опять же, все зависит от активности жителей. Ну, на самом деле, сейчас действует у нас программа благоустройства дворов, общественных пространств и создания, в том числе, спортивных и площадок, и игровых площадок для детей, таких, которые бы служили целым микрорайонам или группам многоквартирных домов. Кроме этого, кроме программы, естественно, есть инициативное бюджетирование, о котором мы уже частично говорили, обсуждая вопрос из Красночитайского района. И, несомненно, вот люди имеют возможность вот использовать все эти программы и вот войти в них для того, чтобы ускорить реализацию важного для них, скажем так, объекта. В данном случае спортивной площадкой, баскетбольной площадкой. Если бы люди на самом деле желали бы благоустроить эту территорию и хотели бы, они бы давно могли бы войти в ту же самую программу инициативного бюджетирования, соответствующим образом организоваться и, несомненно, уже давно бы получили поддержку, потому что вот критерии участия в данной программе предполагают обязательное финансирование, если выполнены определенные, скажем, перечень, скажем, действий со стороны жителей по реализации этого проекта. И поэтому мы здесь исходим из того, что если люди просто говорят: придите, сделайте, это одна история. Или люди говорят, как бы, сделайте, пожалуйста, вот мы сделали раз, два, три, четыре, пять, нам осталось вот это. Ну, естественно, вот второе, как бы, более приоритетное для нас, потому что мы понимаем, людям это точно нужно, люди точно будут пользоваться этим объектом. А самое главное, ввиду того, что они уже сделали раз, два, три, четыре, пять, будут дорожить этим объектом и не будут иждивенчески относиться к этому. И здесь я призываю всех нас, я и сам к этому, к организации своей жизнедеятельности так отношусь, участвовать во всех процессах, тогда это будет для нас ценно, для нас это будет дорого, а самое главное, все это будет происходить намного быстрее. Возможности есть разные, но их надо использовать. Ну, то есть под лежачий камень вода, как известно, не течет. Совершенно. Поэтому и эту площадку обязательно сделаем, но он будет сделан по остаточному принципу тогда, когда мы все приоритетные остальные сделаем. Поэтому иначе будет другим обидно. Вот, понимаете, они вот все сделали, они инициативу проявили, они вложили свои силы, они вложили энергию, сделали все необходимое. И если мы скажем: вы теперь подождите, вот там вот у нас обратились, но они ведь сейчас все открыто, все прозрачно, и тогда будет просто нечестно по отношению к тем людям, которые вложили свой труд, свои средства для того, чтобы реализовать нужное для общества, значит, пространство. Спасибо. Переходим к телефонному вопросу. Вновь наш радиослушатель дозвонился до нас. Алло, здравствуйте. Вы в прямом эфире. Как нас слышно? Вас хорошо слышно. Как вас зовут? Представьтесь, пожалуйста. Добрый день, студия. Добрый день, Олег Алексеевич. Меня зовут Ольга Орлова, я из Чебоксар. Очень приятно. Пожалуйста, слово вам. Олег Алексеевич, у меня такой вопрос. Предусмотрено ли в стратегическом плане развития нашей республики, пусть даже долгосрочном, это развитие промышленности, создание крупных предприятий каких-то здесь, для того, чтобы использовать потенциал местных людских ресурсов?
Мне, как маме и бабушке, так хочется, чтобы наши мужчины не уезжали на заработки в другие регионы. Ни в Татарию, ни на север, ни в Москву, ни в Нижний Новгород. А чтобы они оставались здесь, и здесь способствовали процветанию нашей земли. И чтобы они сами, самое главное, воспитывали своих сыновей здесь. И участвовали в воспитании. А это уже будет укрепление наших молодых семей. Вот такой вопрос. Да, спасибо. Спасибо за вопрос, Ольга. Хочется поблагодарить и оказать свою поддержку в решении вопроса с приезжими из Донбасса. Это просто наша святая обязанность помочь этим людям. Ведь самое страшное, мы все это знаем, это проходили и наши родители, деды и прадеды. Это, ребята, война. Поэтому в этом плане мы должны сделать все. Спасибо заранее, всего вам доброго. Спасибо. Да, спасибо, Ольга. Я благодарю вас за вопрос. Вы совершенно правильно и вопрос поставили, а самое главное, и аргументы привели прям не в глаз, а в бровь, ровно в десятку. И поэтому, помимо развития малого и среднего бизнеса, о котором мы достаточно подробно поговорили, несомненно, развитие крупных производств является для нас очень важным направлением нашей деятельности. Здесь мы работаем очень последовательно, и, знаете, мы с крупными предприятиями выстраиваем так называемые совместные планы работы, с тем, чтобы, поняв, какое направление развитие вынашивает то или иное предприятие, с одной стороны, поучаствовать максимально в этом процессе, с другой стороны, чтобы вокруг этого создать соответствующую благоприятную среду в виде создания рядом каких-то там дорог, потому что люди должны доехать, или других социальных объектов. А самое главное, естественно, готовить заблаговременно ребят, кадры для того, чтобы эти проекты состоялись. И вот благодаря этой работе уже второй год подряд Чувашская республика завоевывает право заключения специнвестконтрактов по новому формату, так называемый СПИК 2.0. Если мы в прошлом году заключили СПИК 2.0 по производству тракторов малой и средней мощности, это совместно с Чебоксарским тракторным заводом, надо сказать, всего лишь в России было заключено 3 специнвестконтракта, один из них в Чувашии, то в этом году аналогичный контракт мы заключаем уже совместно с Химпромом по производству перекиси водорода антрахиноновым методом. Это новый метод, это полностью импортозамещение. И в этом году также планируется заключение до 5 специнвестконтрактов. Видите, мы, получается, каждый год попадаем в число тех немногих регионов, немногих предприятий, которые получают право реализации таких важных направлений. А это как раз новые современные производства, причем за собой они тянут очень большой пласт реализации маленьких, но важных проектов по созданию тех или иных компонентов или составляющих для реализации этих проектов. Вот я сказал о том, что мы работаем, чтобы создать особую экономическую зону на территории города Новочебоксарска. Почему это возможно? Потому что город Новочебоксарск ранее был признан моногородом. И на территории моногородов можно создать такую особую экономическую зону. Что нам дает создание такой особой экономической зоны? Создает привлекательные условия для того, чтобы здесь возникли в том числе крупные производства. И у нас на сегодняшний день на территории города Новочебоксарска уже строится очень крупный завод по производству кондитерских изделий, и он реализовывается предприятием Звениговский, и он будет как раз резидентом. Я уже назвал Химпром. На Химпроме, помимо производства перекиси водорода, сейчас мы ведем очень большую работу по созданию сразу нескольких площадок в рамках особой экономической зоны, которые взаимно друг друга будут дополнять, и мы планируем создать там такую площадку, своеобразный кластер химических производств, которые будут основываться на так называемых зеленых технологиях. Помимо этого, в городе Новочебоксарске, там же в рамках реализации особой экономической зоны планируется строительство еще, на сегодняшний день мы выйдем, еще 4 производственных площадок. Это первое, это по производству
значит, изделий для мебели, МДФ панелей. Это, значит, это мясокомбинат, который будет производить продукцию, причем они строятся сразу как вертикально интегрированная структура. В городе Новочебоксарске мясокомбинат, а в 3 районах муниципальных они планируют создать свинофермы и посеять дополнительные кормовые площадки для того, чтобы все это работало в замкнутом цикле. И ряд других производств, которые на сегодняшний день находятся в разработке. То есть, как только мы получим статус особой экономической зоны, там сразу же начнут эти предприятия работать. Кроме этого, мы создаем на сегодняшний день агротехнопарк в Батырском районе с тем, чтобы там создались производства по переработке сельскохозяйственной продукции. Также аналогичный агротехнопарк планируем, если все у нас получится, создать в Сивильском районе. Таким образом, мы территорию Чувашской республики накроем уже такими 2 такими агротехнопарками. Кроме того, помимо особой экономической зоны на территории города Новочебоксарска планируем создать и индустриальный парк, который будет особой новой площадкой для того, чтобы там появились маленькие производства, но они в целом будут работать как единое целое, одно крупная производственная площадка. И помимо всего этого, это все, естественно, наши государственные усилия крупных предприятий. Помимо этого, сейчас мы ведем очень большую работу. И в прошлом году, опять же, имеем очень хороший результат создания так называемых частных технопарков. Это тоже такие площадки для создания большого производства или там большого количества предприятий, которые ведут некое однотипное направление. И на базе Чувашторгтехника в прошлом году мы получили право создания технопарка такого, и на базе бывшего Текстильмаша. И надо сказать, эти 2 технопарка мы опять же получили право реализовать, и на это получим поддержку почти 1 миллиард рублей. То есть не мы получат эти предприятия от государства, от федерального центра. Но, надо сказать, эти 2 технопарка из 9 технопарков, которые в целом были получены или поддержаны со стороны правительства Российской Федерации. То есть из 9 всего Российской Федерации 2 будут реализовываться в Чувашской республике. В этом году планируем эту деятельность развить, и еще на 2-3 технопарка планируем получить поддержку уже в текущем году. Это только маленькая часть того, что мы делаем для того, чтобы промышленность развивалась. Я вам еще могу перечислить, что мы делаем с электротехническим кластером, с дверным кластером, с предприятиями города Канаша. То есть ведется очень большая работа. И мы впервые в прошлом году за последние годы получили поддержку со стороны федерального центра в виде субсидий 61 миллион рублей на реализацию промышленной политики в Чувашской республике. Отработали в прошлом году, и в этом году эта сумма была увеличена до 150 миллионов рублей, и в ближайшее время получим добавку примерно около 40 миллионов рублей. То есть, таким образом, почти 200 миллионов уже в этом году получим, а на следующий год будем замахиваться, естественно, на еще большие размеры, потому что у нас есть планы. То есть, когда есть планы, выверенные планы, четко прописанные планы, которые ведут к конкретным результатам, мы можем, соответственно, рассчитывать на соответствующую поддержку. И те факты, о которых я вам рассказал, нам дают возможность быть уверенными, что, несомненно, у нас все получится. Спасибо. Содержательный вполне себе ответ, но, опять-таки, амбиции, масштабы, которые грядут, они, на самом деле, вызывают исключительно только положительные эмоции. У нас есть телефонный звонок, познакомимся с нашим радиослушателем. Его зовут Александр. Александр, здравствуйте. Добрый вечер. Здравствуйте, пожалуйста, вы в эфире. Олег Алексеевич, у меня к вам вопрос. Почему стоимость топлива на заправках «Лукойл» в Чувашском регионе выше стоимости топлива на тех же заправках «Лукойл» в Нижегородской области и в Татарстане? Может быть, это связано с акцизами?
Спасибо за вопрос. Да, спасибо за вопрос. На самом деле, да, я тоже такой активный автолюбитель. Я сейчас, конечно, уже мало езжу сам за рулем, но езжу. Но за пределы республики не выезжал в последнее время, поэтому не могу ни подтвердить, ни опровергнуть ваши данные. Но раньше я замечал такую тоже статистику, что в Чувашской республике чуть-чуть дороже было всегда топливо на заправках «Лукойл». С чем связано, честно скажу вам, не могу сказать, но меня радует только тот факт, что за последние дни мы видим также снижение на топливо, пусть незначительное, относительно всплеска в начале года. И это тоже радует. Несомненно, здесь тоже мы работаем целенаправленно по развитию и заправочной сети, как традиционных, то есть это бензиновых, топливных, так и новых, это и газовых сетей. И вы знаете, Чувашская республика вошла в число пилотных регионов по созданию сети электрических заправок, и мы в этом году начинаем этот большой проект. И такая диверсификация различных видов, скажем так, энергии, топлива для транспорта, на мой взгляд, в том числе будет влиять и в итоге на цены. Будем работать в этом направлении с тем, чтобы нас такие большие гиганты, как «Лукойл», не обижали относительно других наших соседних регионов. Замечание справедливое. Спасибо большое. Спасибо, да, интересно. К теме экологии тоже, прежде чем ненадолго прервемся мы для радиоэфира, поговорим. С 2014 года, пишет нам Галина Владимировна, жители северо-западного района по улице Университетская, бульвару Юности вынуждены дышать отходами от утилизации особо опасных отходов класса Б и В на ООО «Экомед» в ангаре за клиникой «Северная». Решения о его переносе были приняты еще в 2019 году. 24.05.22 снова истекает срок аренды ангара, где расположено данное предприятие ОБСМП. Но после беседы с юристом, занимающимся данным вопросом, мы не уверены, что в очередной раз, наконец, будут приняты меры. Просим вас проконтролировать данный вопрос и улучшить экологическую обстановку в нашем родном городе. Да, обязательно проконтролирую. И вопросы экологии для нас являются очень важными составляющими нашей деятельности, потому что я говорил об этом и в своем послании. Вообще состояние экологии является одним из таких ключевых преимуществ Чувашской республики, потому что ровно состояние экологии является таким верховым показателем при оценке инвесторами для выбора региона для реализации своих масштабных проектов. И мы с вами знаем, что Чувашская республика традиционно находится в десятке, выше даже 7-го никогда не было с точки зрения экологичности региона. И мы намерены, естественно, эти позиции сохранять, а для этого, естественно, все инвестиционные проекты должны реализовываться, исходя из экологической безопасности. А конкретная тема утилизации медицинских отходов – это очень важная тема. Мы работаем над тем, чтобы это на самом деле выстроить системно, на научной основе, и так, чтобы это было не просто экологично безопасно, а самое главное, и, может быть, даже выгодно, чтобы отходы производства уже являлись сырьем для следующих производств. Такие технологии уже на сегодняшний день есть. Именно на это ориентирует президент страны, когда говорит, что мы должны выстраивать замкнутые циклы оборота тех или иных продуктов. Здесь это касается и медицинских отходов, и твердых коммунальных отходов, и всех отходов нашей жизнедеятельности, которые мы генерируем в ходе своей жизни и осуществления той или иной формы предпринимательской и иной инициативы. А как вы относитесь к раздельному виду сбора мусора? Конечно, положительно. И у нас есть отдельные участки, где уже раздельный сбор организован. Есть предприниматели, которые все больше и больше организовывают давно забытые, но работающие по принципу пунктов вторсырья, собирают отдельные виды продукции. Несомненно, это направление будем поддерживать и развивать в ближайшее время очень активно. Спасибо. Прерываемся на небольшую музыкальную паузу для зрителей видео интернет-трансляции. Продолжим нашу беседу.
Вот такой еще вопрос у нас прилетел. Задает его Павел Олегович и Илья Николаевич, два наших известных ресторатора. Что ожидает общепит в этом году? Только что пережила индустрия коронавирусное ограничение, уже достаточно было тяжело. Сейчас опять-таки наблюдается спад определенный в посещении, ну и, разумеется, рост себестоимости продукции тоже пока наблюдается. Как быть сейчас общепиту? Ну, общепиту, я думаю, что серьезные проблемы не грозят, потому что в целом рост доходов населения, он идет планомерно. И, очевидно, сейчас это был такой шоковый период. Я думаю, что люди оправятся и, соответственно, начнут активно пользоваться услугами предприятий общественного питания. Кроме того, мы уже говорили о том, что и цены начали снижаться на все виды продукции. И, несомненно, я уверен, что этот тренд продолжится. Продолжится, и в целом все вернется на круги своя. Но при этом хочу сказать и о том, что вот я уже сказал, что перспектива радужная. Это связано с тем, что мы сейчас находимся на стадии начала реализации очень масштабного туристического проекта «Рунический путь», который на сегодняшний день поддержан и агентством Рустуризм, и будут реализовываться очень большие мероприятия. И здесь, естественно, найдется, и даже не просто найдется, а есть место и для предпринимательских инициатив, и для действующих предприятий общественного питания. И поэтому я думаю, что мы будем вместе с предприятиями общественного питания работать для того, чтобы повышать в том числе гастрономическую привлекательность, туристическую привлекательность региона, так, чтобы когда туристы приедут к нам, они запомнили регион, в том числе исходя из тех вкусов и особенностей чувашской кухни и, значит, кухни тех предприятий, которые работают в данном сегменте. И, естественно, те предприятия, которые будут предлагать такие проекты, мы будем всячески поддерживать и помогать реализовывать им такие проекты. А ведь нам действительно есть чем похвастаться в плане нашей кухни национальной. Конечно. То, чем мы сможем удивить абсолютно любого приезжего нашего гостя. Да. Ровно поэтому и говорю, что у нас есть великолепные возможности, и я уверен, что если мы будем очень плотно совместно работать, мы здесь получим тоже очень хорошие результаты в ближайшие 2-3 года. Но вот если говорить, опять-таки, поднимать тему туризма, которая сейчас явно очень важна, я бы хотел с вами еще обсудить проблему, наверное, это не сильная проблема, но тем не менее, визитная карточка города, то есть его, скажем так, въездные ворота. Мы помним, да, что есть стелы, они находятся, 3 стелы, мы насчитали на въездах в городе. Одну со стороны Новочебоксарска, Канарского шоссе и, соответственно, со стороны Харкасов и трассы М7. Планируется ли обновление данного фонда? Может быть, мы увидим какие-то новые архитектурные формы? Или со стороны Волги, со стороны речного туристического транспорта наши гости могут видеть что-то интересное и необычное? Хорошее замечание. Я думаю, что, несомненно, мы должны как минимум обновить эти знаки. И соответствующее поручение я уже дал министру транспорта Чувашской республики. Но мое поручение касается прежде всего въездных врат в республику. И это, естественно, все въездные дороги, федеральные и республиканские дороги, которые находятся на границах Чувашской республики. К сожалению, там тоже у нас ситуация, скажем так, находится, если не в запущенном состоянии, то как минимум требующим соответствующего внимания. Раз мы говорим, что их надо обновить, несомненно, надо посмотреть на них и новым взглядом. Как с точки зрения дизайна, так и с точки зрения, скажем так, безопасности, чтобы они, естественно, выдерживали и ветровую нагрузку, и другие формы воздействия. Я думаю, что будет справедливо, если
числе и город посмотрит на соответствующие въездные группы, въездные дороги в город Чебоксары. Ну и, конечно же, мы здесь готовы вместе работать. И я думаю, что в том числе на это будет обращено внимание в рамках работы над мастер-планом агломерации, Чебоксарской агломерации, которую мы сейчас ведем совместно с Домом РФ. И в течение этого года как раз должна быть проделана эта работа. Но когда вы говорили про въездные врата, я, конечно же, сразу же думал, вы будете говорить про аэропорт, Чебоксарский международный аэропорт, который сейчас как раз проживает свое кардинальное и серьезное обновление. И меня очень радует, что работы идут по плану, и те сложности, которые могли бы возникнуть из-за введенных санкций в отношении Российской Федерации, они, несомненно, создают определенные сложности, но не должны стать угрозой реализации проекта, и мы к концу года увидим обновленный аэропорт, который будет соответствовать всем стандартам, современным стандартам обслуживания пассажиров на воздушном транспорте. Ну и, соответственно, увеличение пассажиропотока тоже. Естественно, это само собой. Мы и сейчас фиксируем ежегодное увеличение. Ежегодно Чебоксарский аэропорт бьет рекорды по пассажиропотоку. И, несомненно, вот этот аэропорт в том формате уже не справляется с этим потоком. Я уже не говорю о качестве обслуживания пассажиров, которые прибывают, да и жители Чувашской республики, которые вылетают через Чебоксарский международный аэропорт. Да, спасибо большое. Очень подкупает, как вы владеете цифрами, если честно. Ну, информацией. Продолжим. У нас есть еще один вопрос. Он касается... Ну, сейчас я, собственно говоря, и озвучу его уже в эфире нашей радиостанции. Итак, продолжается. Уже потихонечку подходит к своему завершению наш эфир, наш гостевой эфир. Напомню, сегодня у нас в гостях глава Чувашской республики Николаев Олег Алексеевич. И есть еще один важный момент. Мы затронули с вами тему туризма, так или иначе, въездных врат в наш город. И хотелось бы вспомнить Валдай. Валдай – очень интересная тема. Судно на воздушной подушке. Наконец-то после «Метеор», ракет, когда до Казани можно было доплыть, у нас появляется современный аналог. Можно узнать подробнее, запустится ли, пойдет ли он по воде в этом году, смогут ли жители нашего региона насладиться видами? Да, несомненно, они пойдут. Причем наши жители и гости столицы могут воспользоваться этими замечательными суднами для того, чтобы доехать до Казани или приехать из Казани. Уже соответствующие договоренности достигнуты. И ориентировочно с 1 июня они встанут, как говорится, в рейс, эти Валдаи. Причем с Республикой Татарстан мы договорились, что судна пойдут навстречу. Одно судно с Республики Татарстан, у них, правда, «Чайка» называется, производство Зеленодольска. Ну и, соответственно, Валдаи с нашей стороны, и они взаимно будут друг друга дополнять, и тем самым будут создавать больше удобств для людей, которые выберут себе вот вариант передвижения по реке из Чебоксар в Казань. При этом можно будет, естественно, выйти и в других городах по пути, потому что мы планируем соответствующие остановки как на территории Чувашской республики, это Мариинский посад, в частности, в последующем Козловка, так и на территории Татарской республики, это, возможно, значит, монастырь, либо другой город. Соответствующая информация в ближайшее время появится. Ну и есть большая вероятность, что аналогичные маршруты будут организованы и в сторону Нижнего Новгорода, и причем это совершенно неожиданно. Пришла инициатива даже со стороны губернатора Нижегородской области Глеба Сергеевича Никитина. Мы с ним недавно встречались, и он как раз говорит о том, что он планирует, значит, организовать регулярные рейсы в город Чебоксары в текущем году, и соответствующая работа уже запущена. И мы договорились о том, действовать так же, как в случае с Татарстаном, взаимно по одному Валдаю навстречу, пустить с тем, чтобы, опять же, пассажирам было удобно.
и комфортно. И я думаю, что это направление тоже будет охвачено. Напомню, у нас 3 Валдая, а другой Валдай будет, соответственно, обслуживать туристов. Возможно, будет такие туристические кратковременные маршруты. Это до Юрина, либо других с таких туристических мест доехать и обратно, или просто прогулки по Волге. И таким образом у жителей Чувашии появится возможность вот таким образом, разнообразным образом провести время на воде или доехать до нужного места, используя вот артерию русла великой реки Волга. Напомню, в Валдае мы получили в качестве, можно сказать, подарка от председателя правительства Российской Федерации Михаила Владимировича Мишустина, когда он посещал город Чебоксары в 2020 году. Мы обратились к нему, чтобы оживить и использовать возможности нахождения города Чебоксары на реке Волга через владение такого рода транспортом. И Михаил Владимирович поддержал наш порыв, ну и соответствующим образом принял решение о выделении нам 3 Валдаев. Мы пошли дальше. Мы, можно сказать, впервые для производителей это было таким неким озарением. Решили назвать каждый Валдай именем знаменитого нашего земляка, который осуществлял свою деятельность здесь, то есть родился и соответствующим образом стал известным. Вы знаете, у нас есть академик Крылов, Жеев Сан Саныч и, соответственно, Костина Майя, это известная парашютистка. Для меня это тоже было открытием, я не знал о такой спортсменке, которая родилась, жила и стала великой чемпионкой на территории Чувашской республики. На мой взгляд, это тоже очень здорово, тем более мы этот год проживаем, как раз посвящая выдающимся землякам, как уже было выше сказано. Да, год выдающихся земляков. Ну, кстати, а вот тоже по поводу первого запуска в сторону Татарстана, кто будет находиться на борту Валдая в этот момент? Это уже решенный вопрос или нет? Пассажиры, те, которые решат для себя поехать в город Казань и купят соответствующий билет. Хочется отправить радиослушателей «Радио Рекорд» в первое плавание. Конечно, каждый сможет купить билеты и поехать, тем более билеты будут доступны, пока планируется, что они будут где-то 800 рублей, и для того, чтобы они оставались таковыми, мы готовы как минимум первые годы поддержать и просубсидировать деятельность оператора этих перевозок с тем, чтобы наверняка эта деятельность с одной стороны осуществлялась, и с другой стороны, чтобы оно встало на ноги. А там уже будем смотреть и соответствующим образом принимать иные решения. Спасибо. Подходим мы к финалу, но еще один очень вопрос у нас есть важный. Про Дом правительства на площади Республики. Какая судьба его ждет? В прошлом году проводили опрос в социальных сетях. Многие пользователи отвечали, что хотят там видеть какие-то полезные пространства общественные. Есть ли уже решение по этому вопросу? Решения нет. На сегодняшний день проект реконструкции этого здания находится в стадии проектных решений. К сожалению, ранее реализованные проектные решения, они просрочены, потому что объект является объектом культурного значения. И, естественно, к нему есть очень четкие, жесткие требования. И вот сейчас, буквально в ближайшее время, после очередных консультаций будут внесены, надеюсь, окончательные правки. Ну и надеемся, к осени мы получим окончательное положительное заключение. После этого можно будет уже его реконструировать. Понятно, его назначение до этого было это прежде всего Дом правительства, то есть официальное здание, вернее, помещение публичной власти Чувашской республики. Ну, это, скажем так, понятный вариант развития событий. Но мы предложили, вот когда проводился опрос, людям высказаться вообще, что бы они могли бы видеть, и в том числе для себя, может быть, попытаться понять, а в каких направлениях можно было бы еще использовать вот это замечательное здание, которое находится в центре города Чебоксары и может стать очень привлекательным местом как для жителей республики, так и для гостей. Но на сегодняшний день, честно говоря, такого явно выраженного применения с тем, что
чтобы это стало неким там, помните, говорили, что это может быть ярмарка, выставка. Нет, скорее всего, нет. Скорее всего, это все-таки будет такое учреждение все-таки же государственного типа и, возможно, образовательного типа. И, ну, и вот соответствующее решение, я уверен, мы выработаем к концу года. Ох, спасибо, Олег Алексеевич, это был очень интересный разговор. Сегодня многого узнали мы нового, что определенно приятно. И по результату нашей беседы складывается ощущение, что 2022 будет весьма знаковым годом в плане событий для нашей республики. Мы надеемся, что все обязательно получится, все задуманное. Опять-таки радеем за каждое буквальное решение. И хочется еще сказать нашим радиослушателям, если ваш вопрос и телезрителям, если ваш вопрос не прозвучал, не переживайте, все эти вопросы собраны в определенную папочку, опять-таки сотрудниками пресс-службы, администрации главы республики, и по ним тоже будет дана реакция всем, кто оставлял свои вопросы. Несомненно, конечно же, все вопросы будут зафиксированы, каждый вопрос будет рассмотрен тем или иным органом исполнительной власти Чувашской республики, министерством, либо комитетом, либо службой, и, несомненно, ответы будут доведены до адресатов, ну и соответствующая реакция будет по каждому вопросу. Спасибо большое вам за то, что уделили время нам и жителям нашей республики. Надеемся, что такие встречи могут стать регулярными в таком формате. Огромное вам спасибо за уделенное время. Да, спасибо вам. Но будут ли они регулярными, и, скорее всего, зависит от радиослушателей, от людей, которые нас смотрят. Если это полезно, если это интересно, если это будет практично, то, конечно же, их надо практиковать. Все хорошо. Огромное спасибо. До встречи в эфире. Радио Рекорд 101,5 FM. Счастливо. Пока. Готельни булдар Чувашия наци телегуравини Ференджи Республика. Шаних барзин ярыма студире Регина Кубайкина. Пирым паинхи гларумра. Чормав